Слава ні воля ще нам браття українці, усміхнеться доля, Душу й тіла ми положим за нашу свободу i <laughs> Мы уходим и следующая песня, следующая песня. Это опять мандор. Поехали, поехали. Что, что? Здравствуйте, девочка, <laughs> а, девушка. А, как вас зовут? И... И просто если я вам сразу бутылку шампанского отдам, подумают, что я вас знаю. Как вас зовут? Ирина. А, значит, первой девушки, которая вышла на танцпол нашего заведения. Засудили я лучше танцевал. Но ну, засадили не засадили, это такое дело. Вы шампанское не пьете, поэтому давайте похлопаем самой смелой девушке, которая первая вышла на танцпол. Но... Да, здесь приз за первый выход. Ну и чтобы вы не подумали, чтобы вы не подумали, что э, я знаю эту девочку лично. Она вышла не одна. А, а, э, девушка, как вас зовут? А, Татьяна. Сказали, да, сказали давать девочкам. Мальчикам сказали не давать. Это не наш метод. А, Поэтому а, мы сегодня даем только девочкам. Поэтому э, ваша э, пара, поддерживаемая мужчинами, Вышла и за смелость вам обоим, обоим, в общем, в общем вам, да, порвателям танцпола. И с условием, что сейчас вы тоже будете, тоже будете танцевать, потому что Даня еще будет петь. Друзья, ну что, э, вообще-то сейчас песня о том, что те, кто сидит, он, походу, стесняется, и а стесняться не надо, да? И поэтому, друзья, эй, не надо стесняться! Это прям... this thank you Шума! И все за день, когда проснулась сумасшедшая я.